Аэропорт Брест на дня на 4 годины был закрыт для полетов. Аварийно-вратовальные работы при вымушенной посадке самолета, тушение пожаров, пошук поветренного судна и эвакуация пассажиров с водной поверхни. По таким сценариям разгортывались тактика специальные вучения. Их светком стала наш корреспондент Людмила Салдина. У 10 годин 20 хвилин до керовника полета у аэродрома Брест трапила информация с борта Ан-26 военно поветренных сил, який вылетел у Брест Мачулищев. Поветранное судно терпит бедство. У яго у узгорание левого руховика. На борте три члена экипажа и 12 пассажиров. Такая легенда одного из этапов так и по специальных учениях. Самолет пошкоджен умовно, а левертовальные работы разгортываются самые соправдные. Продуглеживается, что при у самолета не будут выпущены шасси. Тому на полосу наносить пенную подушку, якая не допустить узгорания паленых баков. И оно, однако, сгорается. Пожарные разлики гасят огонь, воротовальники трапляются на борт и эвакуируют потерпелых. Их прямая медицинская служба, оказывая пешу допомогу и доставляя у лечебной установы Бреста. И еще один этап учения, утушения особных узлов самолета и палево, которое разлилось, был отпрацован особенно на учебном полигоне аэропорта. Эти учения обязательно они должны быть, цель учений, чтобы наш личный состав мог быть готов помочь пострадавшим в любое время. Не дай бог, чтобы это случилось, но к этому мы учимся, готовимся. Вот основная цель этих учений, чтобы наши люди, наши аварийно-спасательные расчеты были готовы к помощи пострадавшим. Ранее тактика специальной улучшения в Брестском аэропорте проводились 4 года тому, однако были не такие масштабные. Все лето в улучшениях задейничены силы Белоаэронавигации, военно-поветренных сил и войск СПА, Министерство по надзвичайных ситуациях, охоты здоровья, внутренних справ. У всего около 100 человек и 31 одинок техники. Самый масштабный опошний этап. Поводли легенды на борте пассажирского самолета Ту-154, который следовал с Калининграда у Брест, отбылось в правого руховика. Самолет не дотягнул до аэропорта и упал у как высветлились докладные координаты, заденничены беспилотный аппарат. В данный момент э, происходит свойство воздушного судна. Поспевшее э, бедствие в районе населенного пункта Булькова э, с определением координат. Координаты установлены, и на место катастрофы прибывает вертолет. Выратовальники на воде оказывают помощь потерпелым. Четверо пассажиров доставляют в шпиталь прямо по поветры. Тем часом на место катастрофы прибывает наземная пушковая выратовальная группа. По оказывают допомогу бригады медиков. Водолазы поднимают с дна водоема бортовый самописец, черную скриню. И еще одна операция – затримание и сбор на воде разлитого палева. Мы сегодня работали на воде и ставилась задача нам показать, что мы еще можем из-под воды поднимать людей, раз, спасать их с суши и с воды, и кроме того, из-под воды. Но еще у нас задача ставилась именно бонными заграждениями, потому что когда топливо растекается, необходимо за... преградить уход этих загрязнений. И вот этими средствами бонными мы показали, как это можно работать. Однако сегодняшним улучшением самое высокое. Мы отработали много моментов, именно по взаимодействию всех привлекаемых сил и средств, а их достаточно много, и это очень важный момент, как для практики, для вообще для повседневной жизнедеятельности. Служба медицины катастроф, я считаю, сработала хорошо, сработала слаженно. Опять же, самостоятельно мы бы ничего не смогли сделать в тесном взаимодействии с МЧС, с, со службой Аэропорта. Подобные в учении как раз то и выпадок, когда говорят, тяжко в учении легко На счастье, на территории Бреста еще не доводилось вести таки бой. Але удельники улучшения учении уполнены. Когда подобная ситуация возникнет, справиться с ее будет намного легче. Людмила Салзна, Юрий Плинда, областные новины, Брест.